Китайский автопром уже много лет пытается сделать не просто очередной внедорожник, а автомобиль, который будут вспоминать через годы. Такой как Land Cruiser Prado, Defender или другие легенды, ставшие символами своего класса. И если вы хоть немного следите за автомобильным миром, то наверняка замечали, многие современные китайские модели чем-то напоминают машины известных европейских, японских или американских брендов. Кто-то говорит, что это копирование, кто-то, что это нормальный путь развития. И если честно, доля правды есть в обеих точках зрения. За последние годы китайские компании переманили к себе десятки дизайнеров и инженеров из мировых автогигантов. Их задача вполне понятна – создать автомобиль, который перестанут сравнивать с конкурентами и начнут сравнивать уже с ним. Но вот вопрос – получилось ли? Сегодня разберем одну из самых громких новинок – Geely Galaxy Battleship 700. Да, внешне здесь легко увидеть знакомые черты Defender, и сами представители Geely этого не скрывают. По словам главы дизайн-студии компании, китайские производители пока только накапливают опыт в создании подобных внедорожников, поэтому ориентируются на признанные мировые иконы. Но их цель – не сделать копию, а взять удачные идеи и добавить собственный характер. И знаете, самое интересное здесь даже не внешний вид, потому что по технической части Geely замахнулась действительно серьезно. Гибридная силовая установка мощностью около 1100 лошадиных сил, пневмоподвеска, блокировки дифференциалов, внушительный внедорожный арсенал. Производитель уверяет, что этот автомобиль одинаково уверенно проходит глубокие броды и способен заехать на 45-градусный подъем длиной почти полкилометра прямо посреди пустыни. Звучит очень смело. Ну и, конечно, салон. Здесь уже совсем другой подход. Максимум технологий, комфорта и оснащения – все, чего сегодня ждут от современного флагманского внедорожника. Так что сегодня разберемся, удалось ли Geely сделать просто эффектный внедорожник, или перед нами действительно претендент на новую автомобильную икону. И самое главное, сможет ли Galaxy Battleship 700 однажды оказаться в одном разговоре с Land Rover Defender и Land Cruiser не только благодаря внешнему сходству, но и благодаря своим возможностям. Смотрите, первое, что приходит в голову, когда видишь Battleship 700. Да, он очень напоминает знаменитый внедорожник. Узнаете эти черты? Квадратный силуэт, высокий капот, затемненная парящая крыша. Здесь явно читается ДНК Land Rover. Даже передняя оптика играет на знакомых ассоциациях. Круглые дневные ходовые огни прямо намекают на британский стиль. А сзади все по классике для настоящего внедорожника: вертикальные фонари, боковое открытие багажника и чехол под запасное колесо. Но Geely не просто сделала копию. Тут есть свои фишки. Функциональные прорези на капоте, световая полоса между фарами и крупный логотип Galaxy. И похоже, компания серьезно рассчитывает на любителей путешествий. Для новинки уже готовят целую линейку внедорожных аксессуаров. Больше сотни оригинальных решений, от палатки на крыше до дополнительных фар и шноркеля. Но 700-й – это не просто дань олдскулу с его массивной внешностью. Здесь есть и вполне современная начинка. Прямо над лобовым стеклом стоит блок лидара. Сейчас в Китае это уже почти обязательный элемент для серьезных автомобилей. Давайте теперь немного про размеры, потому что Battleship 700 – это реально большой автомобиль. Длина у него больше 5 метров, 5085 миллиметров, ширина почти 2 метра. Высота в зависимости от исполнения варьируется от 1895 до 1912 мм, а колесная база – 2900 мм. То есть по габаритам он практически один в один с Defender 110. А весит такой малыш тоже соответствующе – от 2400 до 2750 килограммов в зависимости от комплектации. Здесь стоят 20-е колеса, а заявленный клиренс – 233 мм, и это только в обычном положении. Учитывая, что у машины будет пневмоподвеска, можно представить, насколько выше она сможет подняться в максимальном положении. Но есть один интересный момент, о котором стало известно недавно. Battleship 700 – это не рамный внедорожник в классическом понимании. У него нет отдельной рамы, как у настоящих проходимцев.
Хотя в компании говорят, что благодаря встроенной батарее, которая является частью силовой структуры кузова, жесткость накручения достигает 40 тысяч ньютон-метра на град. А это уровень, который уже можно сравнивать с рамными внедорожниками. Что касается внедорожных возможностей, здесь у Battleship 700 тоже есть интересные решения. На задней оси установлен специальный силовой узел, который объединяет работу двух электромоторов и фактически выполняет функцию механического дифференциала. Именно эта система помогает эффективнее распределять тягу между колесами и по заявлениям Geely. Позволила автомобилю уверенно проходить сложные испытания в пустыне, включая подъем на песчаные дюны высотой до 120 метров. Построен автомобиль на специальной архитектуре CAR, которую адаптировали под серьезные нагрузки. Здесь есть интеллектуальный полный привод, активное распределение момента и куча электронных помощников. Все это работает вместе. Машина сама решает, куда отправить тягу, и по заявлениям производителя спокойно проходит лосиный тест на скорости до 80 км в час. Но еще из интересного, и это уже не просто про проходимость. Тут есть крабовый ход, разворот на месте, возможность продолжить движение даже при проколе колеса и система автоматического объезда препятствий. А если вы решили заехать совсем далеко, машина может преодолеть брод глубиной до 800 мм. И это еще не предел. В качестве опции можно установить задние винты, которые позволяют буквально переплывать небольшие водоемы. Правда, такой заплыв рассчитан всего примерно на пару часов. С силовой установкой пока не все так просто. Производитель держит интригу и не спешит раскрывать все карты до официальной премьеры, но кое-какие детали уже просочились. Galaxy Battleship 700 – это полноприводный подзаряжаемый гибрид. Главный вопрос пока остается открытым. Бензиновый двигатель будет ли напрямую помогать вращать колеса или ему отведут роль генератора для подзарядки батареи. Что известно точно, в базовых версиях ожидается 1,5-литровый турбомотор мощностью 163 силы, а более дорогие комплектации получат 2-литровый турбодвигатель на 218 сил. Но самое интересное – топовая версия с 3 электромоторами, которая, по предварительным данным, сможет выдавать около 1128 лошадиных сил. Скорее всего, появятся и менее мощные модификации. Также кроссовер могут оснастить батареей на 47 кВт-часа. Ее должно хватить примерно на 165-185 км хода только на электричестве. А если добавить полный 80-литровый бак, общий запас хода может достигать 1500 км. В салоне 700-го явно пытались подружить будущее с привычным комфортом. С одной стороны, настоящий цифровой кокпит с 5 экранами. Главный дисплей на 15,4 дюйма, цифровая приборная панель, отдельный экран для пассажира, дисплей для задних пассажиров и еще большой проекционный экран на лобовом стекле. Причем перед передним пассажиром есть небольшой дополнительный дисплей. Он показывает не только мультимедиа, но и такие детали, как высота над уровнем моря и температура за бортом. И что интересно, инженеры Geely не стали полностью уходить в мир сенсорных панелей, как это часто делают современные производители. Физические кнопки здесь сохранили, причем сделали их с рельефной поверхностью, чтобы ими было удобно пользоваться даже в перчатках. Селектор режимов движения выглядит особенно эффектно, будто его позаимствовали из кабины современного самолета. А рядом предусмотрена удобная площадка для беспроводной зарядки смартфона. Есть несколько вариантов отделки – бело-коричневый, черно-коричневый и полностью черный интерьер. Кожаные панели с ромбовидной стежкой, металлические решетки динамиков с горным узором. Вроде деталей немного, но вместе они создают ощущение дорогого, серьезного автомобиля. Внутри 5 полноценных мест, и сделано все с акцентом на простор. Geely не стала гнаться за третьим рядом, а выбрала более комфортную компоновку. Из приятных опций – встроенный термобокс на 18,5 литра, передние кресла с подогревом, вентиляцией и 14-точечным массажем, панорамная крыша. Аудиосистема Flyme Sound с 23 динамиками и атмосферная подсветка с 256 оттенками. А теперь про багажник.
Здесь доступно 1050 литров пространства, а если сложить задний ряд, получается уже практически грузовой отсек. Geely Galaxy Battleship 700 обещает появиться на домашнем рынке уже до конца этого года. Точную цену пока не объявили, но китайские СМИ называют ориентир – примерно от 41 до 52 тысяч долларов. Судя по всему, Geely метит прямо в сегмент серьезных внедорожников и готовит конкурента для таких моделей, как Leopard 7 и Tank 500. А дальше в 2027 году Battleship 700 могут вывести на экспорт. Правда, не исключено, что за пределами Китая он будет уже под другим названием. И что можно сказать в завершение и ответить? Удалось ли Geely создать тот самый автомобиль, который спустя годы будут вспоминать в одном ряду с Defender и Land Cruiser? Пока ответить на него невозможно, потому что настоящие автомобильные легенды создаются не количеством экранов, не цифрами в характеристиках и даже не впечатляющей внешностью. Их проверяют годы, реальные поездки, тяжелые условия, дальние путешествия и доверие владельцев. Но одно уже понятно – китайский автопром сильно изменился. Еще недавно многие воспринимали такие машины как попытку догнать признанных лидеров. А сегодня ситуация уже другая, они приходят не просто повторять, а бросать вызов. Но сам факт уже показательный. Geely построила огромный гибридный внедорожник с серьезными возможностями и заявкой на премиум-класс. И теперь вопрос уже не почему китайцы копируют, а смогут ли они сделать лучше. А вот ответ на этот вопрос мы узнаем совсем скоро, когда первые Battleship 700 выйдут к владельцам и отправятся не на выставочные площадки, а туда, где им действительно придется работать. Благодарим, что посмотрели это видео до конца. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк и делиться своими комментариями. Ваша поддержка для нас бесценна. Желаем вам отличного дня и безопасных дорог. До новых встреч на канале.